привіт! Мене звати Громай 238. Сьогодні я вам покажу, як виповнити квест і пройти Pencil World з одним юнітом. Для початку ми повинні кинути трейд мені на другий аккаунт. І перекинути і... мутанта поліцейського так. І зараз я переключу камеру. Маруна на своем другом аккаунте. Сейчас вы увидите, как я... Мой экран на моем другом аккаунте. Так, теперь я включил камеру на, на моем другом аккаунте. Вот мой основной аккаунт. Так. Сейчас я беру мутанта. Та поліцейського йду на карту Pencil World щоб пройти квест З одним вітом. Начинаємо ну, перед тим як начати проходити Pencil World, я хочу, хочу розказати про конкурс на Титана Камерамена Міфіка. Щоб отримати його, тобі треба підписатися на мій канал, поставити лайк, а також написати в коментарі зі своїм ігровим нікнеймом в Roblox. І потом через рандомайзер я виберу групу Видителя в цьому конкурсі, і він собі на почту цього данного мирами. Не пропусти шанс його получить з такого міфіка. Ну все, продовжую відео. Ой! Игра настолько долго загружалась, что уже у меня стебисту успели пройти. а ничего сработать не могу. Так. Включаем автоскип. Так уж и будем. У нас пропускается этот туалет. Сейчас мы копим на Тут туалет мутанта. Все сегодня с игрой? Чего она так зависает сильно? Так, отчекаем. Последняя волна осталась. Так, поставлю тест тут по центру. У меня просто будет... Это.. Где-нибудь будет захватывать всю карту? Так, поставив. и он все как-нибудь теперь Так, давай. И пойду немного. Уехать. Так. Он пропустил одного. Он будет идти ты со мной. Давай, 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 давай. Эээ... Нет, угу. ну, ну, не надо. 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 Я я Не Не надо. Уже проиграю сразу. Так, зараз я накоплю на ще одного такого. Він допоміг тому. Так, можна я думаю, вже врубати автостів. Їх двоє, вони наносять по 4000. ТПС у них 2000. І радіус у них 10. Угу. Так построил еще одну поставлю ты так ты тут а где, да, ты ты поставлю ты его о все это трое это пишет шансер да еще он никого не пропустит у них все что теперь пускают одну пусть я думаю, надеюсь если он ее тут понимает так прокачка от тысячу да так это у нас я думаю еще у нас Кайма, покрыл. Так, кто у нас здесь стоит? Я хочу его центрального. Апгрейд сделать. Теперь, Вин у нас на трону гривни. 13 тысяч урона. Диапазон 20. перезарядка в секунды, секунды, Радиус хоть бы 60. Скорость хоть бы 16. Так. надо бы хотя бы цих трех прокачать, еще мы не проиграли. Скипаем. Вот, надо прокачать по одному на другой уровень, и потом будем прокачать по одному стрелу. Так, Ой. Yeah. Еще. одного прокачиваем. Так. Из 1000. Один. Дыми. О, все. Все одно. Так. Сейчас накопим на прокачку. Все. Прокачал. Осталось теперь их. Вот. Еще прокачивать. Так. У них добавляется выше урон. Это уже грустно. Так. Мы думаю, что нам больше их не пригодится. Я хочу не будет дуже сильных топ туалетов. Ну, вроде бы неплохо еще. А у них, я так понимаю, еще сплэш есть. У этого юнита, вы видели сейчас, что он сразу много туалетов смог На Instagram Так. Тем временем я прокачал его на третий уровень одного из них. Теперь у него урон 40 тысяч диапазон. Я купил 20, перезарядка 2 секунды. Ну, короче, тут не изменилось, кроме урона. Так, наступный уровень. Так, за 10 тысяч. Кулдаун меньше, радиус пилише и урона РПТВТС. Блин. Хочется подавить урон. Не могу. Ладно. Так. Буду прокачивать еще одного на 3000. Уже 7 минут прошло того часа, как я зашел в цей режим. Так. Главное, чтобы они не пропустили этих быстрых юнитов. Так. Еще одного. Так осталось только одного из них вкачать на максимум, чтобы босса можно было перемогти. Так. Ну, это я все перемотаю для вас, чтобы вы очень долго у видео не было. Хотя бы там, чтобы на 15 минут было. Я думаю, что это так. Так. Ну, короче, у меня 4000. Все дуже неплохо. Ну, например, мутанты туалета Может, брат еще и трубу в юнита. Я вам на экранах сейчас покажу. Какого это юнита лучше, лучше брать? для тела квеста. Так. А, короче, у меня уже 6000 монет для прокачки. Чекаем его пока. Мы еще примерно две волны и уже будем вкачанный на четвертый уровень один из Но это еще не самый максимальный. На прокачку, тоже при пройти еще много прокачивать. То есть там 30 тысяч. Так, во. 6. Так, что тут на четвертом уровне дают? 67 тысяч урона. Радиус я в 20. Так, перезарядка. 1,5 секунда. А, радиус, перед... Радиус ходьбы 70 и скорость, я говорю, выложить нас добавляется еще курс. А кура сейчас требуется взятой другого. Такого вот 10 тысяч. И его тоже скачать. Думаю, нам хватает раз и 4 уровня, чтобы прям боса поса. Получилось уже пройти нам 15 волн. как вы можете уже побачил. Я уже покинул уже на автостипе. И я, я повыкал трех цих кинутов на третий рынку. Так. Другий юнит уже на четвертом уровне. Так, че одну треба. Ну, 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 где ты? Ой, потерял его. Все, нашел. Так, а у них. А, я даже не заметил, что у них радиус сменил все 10 до 20. Ладно. Так, пока что. Ещё... у меня довольно палату. -то. То. Уже начинают походить туалеты. Так, стиль туалеты. Но мои мутанты их выносят на вот так. Я даже, наверное, специально сейчас включу. О! Даже выдвинул все. Взрываю так ладно. Завысаю. Так, что тут у нас осталось? Все, теперь у меня целых 3 юнита на четвертом уровне. Заложил стекли. Копыты 30 тысяч, включать на Марсом хотя бы одну из цехов. Радиус у них 90. И урон 100 тысяч в секунду. Это дуже хорошо. Так. Босса мы троймалые. Заложил стекли до самого остального босса. Так, у нас тут идут. Тут мутант-туалет в принципе, вой. Так, кто еще? Обычные мутанты-туалеты. И еще, кто там вообще будет выходить у нас? Так, а у нас? Туалет, джемены и... И что здесь у нас проходит? Не, мы проходит. Мы их выносим уже быстро. Так, а попроще у нас? Так, туалет и налос, лазер. на наипушкой. Еще у нас туалет-паук с башней. Угу, понятно. Тут у нас еще туалет с паутиной Вот, это точно с паутиной Так, а попроще у нас тут проходит? Так выключу автоскрип, пожалуй. Хотя бы стрим-то справа вот здесь. Ну, я еще не накоплю. У него 30 тысяч, что поставлю, хотя бы еще одну дефу. Юнита. Так, что с ним нас проходит? Там. Что такой такое? Вакуум туалет. А, и вот эти инженеры, походу. А, сварщики, да. О, сварщики где-то на лыб, двоих вообще у нас. А, ну это у нас теперь Все. Осталось лучше я... одна волна до то того, как як... или две, чтобы включать и... ты хотя бы одного, говорит мутанта на маршруты. Так. Ну, по у нас не так только проходит. Будет нормально, бы что они до базы идут, потому что тут у меня тут... базы уже мало хп залишилось, поэтому, пожалуй, выключу автоскип, хотя бы чтобы тут собраться 4000 тысячи, тысяч, нет, чтобы включать. туалета на максимум. Нам все так. Туалет на ло. Проходит. Надеюсь, не будет проходить. Так. Ой-ой-ой, у нас тут идет лучный мутант туалет. Ну ничего, сейчас туалет мутант. Полицейский придет и его на раз-два просто он порешает. Пушку сломает. Так, давайте добивайте сварщиков. Надеюсь, что сварщиков выпадет богатого нет для прокачки. И вижу, тебя не проходит. Варщики идти. И там туалет уже дошел с фул хп. Это мне не нравится. Давайте! Смотрите, смотрите. Разбивает ему туалет. Все. Раздавили его кулаком. Так. Сейчас еще цифры раздавят. Так, раз, вот, теперь выключи перед... Перед волной с боссом. Так, чуть-чуть залишилось. Чуть-чуть. Давайте, давайте, добивайте цифры. Ой, я тут с ключом пишу. Так, Майкл Джексон. Туалет, ничего страшного. Он не опасен так сильно. Так, ключи у нас полетели. Давайте, убейте ключи, пожалуйста. Убейте ключи, потому что... Так, прокачка у нас теперь. вот да. Юнит. какой радиус. На всю карту. Серьезно. Так, я, пожалуй, поставлю еще одного такого. Так, о, босс-босс-босс. Дэвим еще не вкус. пуск. Вполне механические. Меха карандаш. Давите стрельбу, у меня хп заложили. Думаю, мы его выиграю, но на всякий случай я поставил еще одну такого мутанта. Да, вот, выиграл. Получаю 500 XP, 25 карандашей. И выиграл за одного юнита. Это цель Pencil World. Теперь сейчас я вам покажу, я, что я реально выполнил цей квест. Я уже загрузился. Так, сейчас у меня прогрузится игра. Так, прогрузилась. ему сюда. И я выполню рейтинг в, теч в течение 10 минут. Получить. И выиграй режим карандаш Не всего за одного юнита. Во. И получить сюда я ничего не получил ну зато кейсик Вот. кейс покупаю теперь а тут я наверняка И открытый так тут я получаю второй подарок так это я не сюда зашел Craй. Сейчас я уже выслал. О, все. Развышлось и мы не выпадает. Как обычный экран даже окей. Вид в крыльчик крейт, У меня легендарка выпадает. Ну ладно. Думаю, это весь с видео. Просто в лайк и подпишись. Всем пока.